Посмотрите, какие прекрасные заснеженные горы. 2 билета нам вышло туда-обратно. Видите, выгоднее покупать. Подняться сюда стоит просто ради вот таких вот видов. Просто вот такие вот виды, они просто... Вы, когда заселяетесь в отель, ваших детей крадут, вас могут убить. У меня есть нож, а это... Ну, он не острый, поэтому я режу на руках. Май, напоминаю, май падал снег. Покажем вам, какой в Редисоне завтрак. В планах вообще посетить Габалувку. Есть одно но. Вы можете застрять. Ну что ж, начинаем наш влог Закопанов. Старт за 3, 2, 1. Поехали. Ну что ж, вот мы в Закопанах, полюбуйтесь, какие у нас тут виды. Сейчас мы с вами находимся в отеле Radisson Blu в Закопаном. Сегодня у нас 14 мая. Как ни странно, мы сюда собирались с Варшавы, смотрели, какая будет погода, и нам показывало все время дожди, но мы не отчаялись, потому что мы еще хотели совместить приятное с полезным, немножко поработать, немножко посмотреть горы. Также вам покажем. Всего в планах вообще посетить Габалувку, подняться еще наверх на Каспаровый верх и вообще погулять, попробовать разные региональные польские, я бы сказал, наверное, больше закопанские какие-то интересные блюда. Тоже вам показать. Плюс, заметили, когда мы только-только сейчас заселились, буквально вот минуту назад, и нам просто сразу в отеле, чем плюс вот сетевки, Редисонов, всех, где мы бываем в разных отелях, в сетевках именно, то, что отели повышают категорию, чтобы вы к ним, если вы там первый раз, они вам повышают, вы возвращались к ним еще раз. И вот мы сейчас находимся первый раз в Редисоне, и нам повысили номер у нас был с видом на горы, и нам повысили до... у нас был премиум с видом на горы, и нам повысили вот до апартаментов. Сейчас тоже рум-тур небольшой вам сделаем, покажем, как это все. Повысили до апартаментов до 50 квадратов метров. Дополнительно заказали закуски, потому что вам нужно показать тоже закуски. Что-то региональное, да, подчеркнем, региональные закуски. Вот, так что сейчас все покажем, все будет классно. Отправляемся вместе с нами. Теперь всех приглашаю со мной пройтись, посмотреть, как вообще, какой нам уровень повысили вообще, потому что изначально было 25 метров в номере, который мы зарезервировали, но нам его, как я уже говорил, раньше повысили, и сейчас показываем, что здесь есть. Нам принесли сразу, когда мы заселились, закуски свежие, посмотреть, как это все аппетитно очень выглядит, это очень надо все быстро-быстро скушать, очень хочется, если честно, после дороги. Здесь польские колбаски. Здесь я вижу сыр косичка, осцыпка нету, но есть какой-то козий, очень похожий на осцыпок, может и осцыпок. Кабаносы я вижу, журавина, у нас появился хлеб, мы мажем со смальцем, а вот это вот дело все, вот это журавина, клюква, и эту клюкву мы мажем на вот этот сыр, и очень-очень вкусно. Вот, а чтобы собрать комбо, это надо сделать смалец смажем на хлеб. Покажешь мастер-класс. Да, покажем мастер-класс. Вот, и, наверное, пройдемте дальше, посмотрим, что там. Идем с нами. Ну, в принципе, вы уже видели, мы снимались на балконе. Вот, это наш балкон с таким вот видом. Очень классный вид на, если не ошибаюсь, вот в той стороне дерева нам, наверное, мешают, но там гевонт. Наверное, как-нибудь будем посмелее расскажем, как мы там чуть-чуть не упали в Гевонта, но это уже в другой серии. Это тоже... Да, и на горах еще есть снег, потому что май. В принципе, часто на горах снег, я думаю. Вот, идем дальше. А дальше мы идем за тем, что плюс того, что это апартаменты, в апартаментах у нас находится всегда, конечно же, то, что вы можете, как и с детьми, и без, и вообще большой компанией заселиться, ну и что-то приготовить, холодильник спрятать. У нас есть тут, бонусы от компании. Ага, думал, замыварку, это таблетки. Таблетка-замыварка, окей. Посудомоечная машина, микроволновка у нас есть. Лично чистенько, новенько, все хорошее. Что тут еще у нас? Ну, сметник не будем показывать. Ну и посудомоечная машина. И отправляемся. Вот, в принципе, да. Чаи. В общем, все классно, все на уровне. Очень-очень-очень нравится. Ну и спальня.
Спальня. В принципе, очень большая, но отдельно, что хотел бы отметить, то, что, не знаю, конечно, кому это плюс, но, наверное, если большой компанией заселяемся, здесь есть ванна полноценная с туалетом совсем, и фен тоже есть, косметики, да, всем привет. Вот, а мы, в принципе, сейчас будем это все делать. Еще покажи, что здесь есть. Да, здесь шкаф. И есть обогреватель, если вам холодно, гладильная доска, что тоже очень огромный плюс. Потому что вещи, естественно, после поездки, после нашей поездки, из-за того, что мы ехали с Варшавы, это примерно где-то было 5,5 часов поездка была, и, естественно, мы все помятые. Вот, так что будем отглаживаться, кушать, и, естественно, покажем вот эти закуски. Сейчас будем все мыть ручки. Еще в Редисоне хотел бы отдельно отметить, что тут есть бассейн. Плюс того, что вам не нужно с собой ничего брать. В шкафчике есть вот такие шлафрочки. И спокойно можете одевать их и идти, и не надо стесняться, здесь это нормально, потому что находится бассейн на первом этаже, спускаетесь по лифту на первый этаж и спокойно можете себе плавать, наслаждаться. Также полотенце вы тоже не берете, потому что там есть отдельная рецепция, на которой вам выдают полотенце, спокойно потом выходите, выбрасываете их и... Но, естественно, когда же цена, сколько это все стоит? Досмотрите до конца, цены в конце. Ну что еще стоит обратить внимание в этом, это то, что они очень обращают внимание на экологию. Например, здесь вот такие вот ключи. Именно не пластиковые такие карточки, а вот именно вот такие ключи, которые прикольные, они очень необычные. И вот такие вот тоже прикольные пакетики. То есть, если вы не хотите, чтобы вам каждый день убирали, потому что это вредит экологии, то можете оставить вот такой вот пакетик за дверями, и вам за это что-то положит сюда, какой-нибудь маленький подарочек. Вот, но отдельно хотел отметить то, что в интернете куча ходит роликов, что вы, когда заселяетесь в отель, ваших детей крадут, вас могут убить. Не беда, Редисон решает все проблемы, мы заметили. Так. Смотрите. Во-первых, потайных каких-то скрытых дверей здесь мы не находим. Все двери ведут либо в туалет, либо в другую комнату. Да, кстати, потому что были отели, где мы заселялись, и там были двери непонятно куда. Вот, мы тоже все проверили, посмотрели, в шкафчиках никаких там потайных дверей нет. Но самое интересное, что входная дверь, смотрите, там куча в интернете, супер каких-то устройств в Алиэкспрессах везде, где люди покупают. Вы, наверное, стопудово видели на Ютубе, на ТикТоке, везде такие видео, где вставляете что-то в двери, чтобы вы не могли снаружи открыть. Смотрите, все очень просто. Не очень. Как это открывается? Вот, смотрите, есть вот такая вот штука, которая обезопасит ваши двери. В случае вообще не надо вам ничего покупать на Алиэкспрессе. В общем, заселяйтесь в Редисон. Но смотрите, есть такая штука, которая закрывает наши двери. И она, как, наверное, знаю, в моем детстве была такая цепочка, которая позволяет вам общаться. Сейчас вам покажу, как это работает. Которая вообще позволяет вам общаться с людьми. Сейчас, подождите. Общайтесь с вами. Смотрите. Всем привет. Всем привет. Наши двери заблокированы, но в тот же момент они вот как будто бы на такой цепочке, как в нашем детстве. Ну, в моем детстве. Как кто-то очень худой может пройти. Да, очень. Очень сильно худой. Передать вам, я не знаю, бутылку, либо бутылку. Что-то вкусное можно передать. Давай есть еду. И сейчас будем показывать и тестировать национальную традиционную еду. Боже, какой красивый тоже кадр. Эко. У меня есть нож, а это значит, что мы начинаем пробовать нашу еду. Итак, с чего мы начинаем традиционную польскую еду? Возможно, не утверждаю, точно не знаю, но везде, где мы бываем, это делается, берется хлеб, естественно, смалец, жирок с, по-моему, шкварками, наверное, обжаренными какими-то. И с чем-то еще бывает даже с яблоками. Кстати, с яблоками вкуснее. Тут, по-моему, яблоков нет, но очень-очень вкусная вещь. Это все дело мы берем, намазываем. Вот-вот на хлебушек. Хлебушек выпечь только из печи. Прекрасен. Я делаю так, чтобы было еще красивее немножко. Не знаю, как это. Ну, он не острый, поэтому я режу на руках. В руке. Вот.
И вот так вот, красивенько у нас получается. Смотрите, смотрите, как красивенько. Добавляем еще немножко микрозелени. Микрозелени добавляем, чтобы еще красивее это все вышло. Смотрите. И вот такой у нас бутербродик шикарный со смальцем. Вот у нас даже бокалы поставили, но пока у нас ничего нету. Ну вот, для компании. И это очень-очень-очень вкусно. Советуем всем попробовать. Это еще хрустит. Простите, что я с набитым ртом, но это очень вкусно. Вот такие, как я бы тебя заблокировала сразу, если честно. Ну что ж, наверное, покажу еще традиционное, что бы хотел отметить. Не знаю, как традиционное, но сыр-косичка. В Беларуси он тоже есть. Мы его пробовали, очень вкусно. К пиву, кстати, закуска классная. Копченые тут виды видлин, вид колбас. Обычная колбаса. Вот. И я так понимаю, это что-то похоже на охотничьи. Охотничьи сосиски называются? Охотничьи колбаски, да. Тоже они копченые. Как пахнут. Так, и, наверное, еще по традиции сделаем то, что все делают поляки, когда приезжают в Закопаны. По-моему, в Закопанах эта традиция велась с козьим сыром и с клюквой. Поэтому мы берем козий сыр, осыпок, по-моему, называется, да? Но он должен быть, по идее, теплый. Да, он должен быть теплый на гриле, и вам клюквой, получается, журавиной, клюквой, вам его так вот, как, в принципе, я сейчас его делаю. Но он должен теплый, его надо подогреть. Но, в принципе, как вот такая вот тарелка. Но мы покажем еще, когда пойдем в город, как они как это вообще да. выглядит. Но это тоже пробуем. Очень похоже. Но теплый, наверное, лучше. Очень похоже, но вообще похоже. Реально копченый такой же. Только из-за того, что теплый, он более мягкий и более раскрывается вкус в нем. Поэтому все-таки советую всем пробовать в варианте теплым. Ну и атмосферно. Когда вы дома, это, конечно, прикольно. Но когда это все на улице, когда вот эта вот вся движуха, все вот эти вот народные песни, очень классно. Красный перец. Как Вероника уже пробовала, говорила, что он не острый нифига. Ну, не острый, поэтому я не любитель острого. Вот, так что доедаем этот супер вкусный кусочек сыра с клюквой. И отправляемся с вами в центр Закопанов и покажем вам, что там находится. И, скорее всего, попробуем настоящий подкопченный сыр с клюквой на гриле. Идемте с нами. Из-за того, что тут апартаменты, надо будет спуститься на первый этаж в лифте. Очень классно сделано то, что вообще весь отель, как и в принципе в Закопанов, очень привилегии отдают об дереву. И очень все сделано в стиле таком деревянном, что очень даже нам нравится. Да, Закопан это характерно. Да. Ну и очень красиво смотрится. Да, кстати, почему я очень много говорю, что советуем, все классно, потому что мы заплатили за этот номер сами. Это не какая-то реклама, не какое-то спонсорство, нас никто в этом не поддержал, мы заплатили своими деньгами. Да, могли бы, кстати. Но спасибо большое хотя бы за то, что уровень повысили комфорта как бы пребыванию в отеле. В принципе, наверное, покажем, как плюс-минус он выглядит со стороны, чтобы люди тоже знали, как заходить в него, если что. Вот. И это наше чисто субъективное такое мнение, потому что, ну, классно, нас приняли как каких-то VIP-гостей, нам подняли на уровень номера, нам красиво все объяснили, как будто мы какие-то VIP-персоны. Вот мы вышли в центр, сейчас у нас на часах 5:00. И такой маленький прикол Закопанов, что здесь маленькие магазинчики, сувениры, все работает примерно до 18:30. Но закусочные какие-то рестораны, конечно, все подольше. И хотел бы тоже отметить, что мы тут приезжали и зимой, и летом, но сейчас здесь людей вообще почти нет, очень мало. На самом деле, вот вы видите, вот типа идут там, ну, кажется, как будто много людей, но на самом деле вообще там это по сравнению с тем, что в сезон ихние, когда они все продают, все путешествуют, это очень мало. Вообще сейчас очень мало людей, это круто. Поэтому с вами отправляемся дальше на изучение разных мест. Да,
Так как вы видели, наверное, сегодня мою прическу, мы еще посетим фрезьера, барбершоп, мы зайдем в барбершоп. После барбершопа, естественно, мы пойдем покушать и возвращаемся в отель. Хотим еще, наверное, поплавать успеть, потому что у нас отель работает не отель, а вообще до 9 часов. Вот. И, кстати, вот в таких мини-ларьках можно купить осыпок. Тот самый сыр и тот самый клюква, как это будет, получается, да, и журавина. Журавина вместе с сыром. Это нечто. Мы в Закопанах были, ну это наш, наверное, раз 6-й, либо 7-й, то есть уже достаточно много раз. И мы еще никогда не видели за все время так мало людей. Обычно идешь, там ударяешься об кого-то. Вот эти вот все места, вот что вы сейчас видите, вот эти вот кафешки, вот эти столики. Все занято. И поэтому для нас очень странно то, что вот сейчас, допустим, ты идешь спокойно. Есть тоже банкоматы. С этим тоже нету проблем. Какие-то сувениры, что-то обязательно. Надо что-то привезти, я думаю, нам. Мы обычно покупаем здесь. Это осыпки, это всякие сыры привозим с собой. Зимой покупали теплые носки. Кстати, носки, вот это на Губалувке можно сходить. Кстати, вот здесь вы можете видеть, как вот продаются вот такие всякие сувенирные, например, баночки. Это считается как центр, то есть галерея, можно здесь что-то купить. Какие прикольные носки. Подожди. 30 злотых. А вот эти вот такие прям атмосферные. Вот это, кстати, Каспаров верхний. Ну, классно. Вот эти тоже прикольно. Ой, бабушки такие можно привезти, конечно. Это кафе. И вон там мы еще ни разу там не были. Но, может, не в этот раз, но в следующий сходим. Кажется, что очень атмосферно. Вид, правда, никуда, потому что как бы гор там нету. Просто такой вот гнездышки. Но сходить для интереса можно. Тоже есть магазины типа H&M, если вы что-то забыли, либо, допустим, была ситуация, когда мы приехали сюда и выбрали неподходящую обувь. Спокойно зашли в H&M, либо в Resort и купили то, что нам нужно было. Всем доброе утро. Вот и настал следующий день. Мы идем на завтрак, покажем вам, какой в Редиссоне завтрак. Естественно, посмотрите, все сработало, к нам никто не зашел. Мы в безопасности. И мы хотим посмотреть, действительно ли что-нибудь в этот мешочек положат нам. Поэтому мы, когда будем уходить, чтобы нам не убирали номер, оставим его и посмотрим потом с вами, что будет внутри. И отправляемся на завтрак. Вот, заходим на свидание. Угу. Переворачивай. А ты уже перевернул или нет? О, это вкусно. Вот, в принципе, мы набрали. Потом покажем вам, сколько вообще всего есть. Но мы тут взяли по чуть-чуть всего. Ну как, не всего, но большинство. Вот, так что вот такие вот. В общем, всем приятного аппетита, кто ест. И кто не ест, смотрите, вот как мы едим. Там можно чем-то заняться, а тут нечего.
Да распирает, нужно. Пошли сюда покажем, что здесь. Давай, крутись, крутись. Следующий. Видите, что? Ну, в общем, оцените меня утреннего, который был с утра с вами. Тут тюб торчал, в общем. Вон там за моей спиной есть такой салон барбершопа, Саваш. В общем, классно, посмотрите, как меня подстригли. Вот, и, конечно, по ценнику вообще нормально, 80 злотых. Мне еще сделали бороду. Вот, 80 злотых, прическа, борода, все, можно сниматься. Отлично, очень большое спасибо человеку, Влад, по-моему, Влад его звали, который мне это все делал. Очень классно. Очень порадовали сегодня. Ну, вообще, да. Вот, как оказалось, сегодня очень холодно, поэтому после стрижки оделся в шапку. Вот, но смотрите, погода, конечно, сегодня была нелетная, падал снег. Май, напоминаю, май, падал снег. Вот, но смотрите зато, какие сейчас виды открываются нам. Идем. Посмотрите, какие прекрасные заснеженные горы нам вообще позволяют увидеть это прекрасные Закопаны. Просто что-то нереальное. И отправляемся за билетами, будем подниматься на Гулбалувку. Там, кстати, по-моему, ну точно не точно, но выясним, что, по-моему, там носки дешевле. Носки и жилетку хочу купить, поэтому, возможно, там это все дешевле. И идем за билетами. Что ж, а теперь с вами будем покупать билеты на Гулбалувку. Сами разберемся, надеюсь. Kup przejazd Гулбалувку. Каспарова вверх можно купить. Отсюда? Ну, Каспарова вверх. А поехали. Не, это ты покупаешь, наверное, но идешь туда. Ладно, давай сегодня Гулбалувку. Kup przejazd, Spływ Dunajem, no, nie. Kup bilet. Atrakcja łączone. Bilety. Dzisiaj. Нормальный. Билет городу. В общем, 2 билета нам вышло туда-обратно. Видите, выгоднее покупать. 7 злотых. Нормальный стоит 31, а нормальный без стороны 38. То есть 7 злотых только разница. А если у вас собачка, то... Вот. Да. Билет для пса Гура. Короче, билет для пса почему-то без скидки. Туда-обратно. Получается, да. Вот, ну вот, если вы с псом, вот, вам только такой выход. Добре, нам 76 злотых, Гулбалувка, отлично, далее. Надо освячить, dobrze. Прошу чекать. Первый билетик есть. И второй билетик есть. Все, купили туда-обратно билетики. Опа. Наверное, должно быть 4. Нет. А, это подтверждение. Да, это подтверждение. Транзакция заключена. Сейчас еще хочу показать, что тут оказывается, что мы не знали.
Смотрите, можно купить на Каспаровый верх, тоже здесь, то есть такие автоматы. И сплыв Дунаем даже есть. То есть 3 места, но здесь только Губалувка. А Каспаровый верх это в другом месте. Если будет хорошая погода, то тоже вам покажем. Вот. А сплыв Дунаем это вообще другая. Мы еще пока не отважились на это. Да. Вот. Но очень тут красиво, так что... Смотрите, просто какой вид, боже. Я никогда, наверное, не перестану восхищаться видом гор. Там вот, если видите, такой маленький крестик. О, можно еще увеличить? Нет. Это Максы? О, еще можно. Вот крестик. Вот это вот Гевонт. Положи мне, положи. Оп. И вот на таком вот транспорте. Все, мы уже на него не успели, Не наверное. успели уже? Стой, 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 стой. Все, не успели? На этого красавчика мы не успели, но он обещал вернуться. Ну ничего, мы подождем следующую. Красавчик постриженный. Вообще, слушайте, даже бритвой тут опасно этой бритвой. Как давно, старыми временами. Я так в барбершоп, кстати, давно. Я вообще никогда не хотел в Один барбершоп. раз, когда мы контент Да, снимали. один раз хотел. До этого по стандарту. До 60 Наверное, злотых. Сейчас отправляемся с вами наверх. Сейчас мы покажем, куда это. И вот туда мы будем сейчас подниматься. Было 3 звонка контрольных, и будем отправляться вверх. Ну, пока еще не отправляемся. Почему не отправляемся? Ну, поехали. Оп, по чуть-чуть. Я так понимаю, этот тросик нас тянет. Ну, там очень красиво, вот эти горы. Смотрите, какой вид открывается. Уже, наверное, не так интересно. Но. Вот смотрите, какая здесь снежная гора, очень красивая. Все, приехали, выходим. Вот написано там Губалувка. Вот встречает нас вот с такими вот прекрасными видами. Не знаю, наверное, камера так не передает. Очень красиво. Смотрите. Так, а мы зачем вообще сюда приехали? Посмотреть носки? Купить картошку. Купить картошку, да. В общем, перекусить, посмотреть и покушать, наверное, вот с такими вот видами. Вот. Что-нибудь прикупить, какие-нибудь ништячки интересные, чтобы в память о Закопанах. Вот разные движухи, пожалуйста. Там, кстати, если не ошибаюсь, там вот дальше есть домики, тоже на арендное жилье. Тоже можно, я не помню, через букинг, наверное, нет, хотя может тоже есть. Но вот с такими видами вы можете жить здесь. Вот, в принципе, мы нашли минус вне сезона. Чтобы ехать вне сезон, посмотрите, все закрыто. О, мы тут постоянно покупали и сидели, не? Картошечка. Картошечка закрыта. А может из-за снега? Не сезон, и они просто не... Им не выгодно это все делать. Скорее всего. Но вообще, кто приезжал в мае, напишите в комментариях. Вообще, реально ли в мае вот такое? Потому что мы, вот, если честно, первый раз в мае приехали в Закопаны, и что вообще все закрыто почти. Вот, хотел еще напомнить, что вообще на Губалувку есть 2 варианта, которые можно подняться сюда. Это вот первый способ, как на паровозике таком, который мы ехали. Маленькая машинка, не маленькая машинка, паровозик. И второй вариант, мы сейчас пойдем по этой дороге, по прямой, все время по прямой. И там будет второй вариант подъема на, только, наверное, не помню, как они называются, такие, чтобы сидеть, не эскалатор. Короче, оставьте комментарии, кто знает, как это называется, мы потом тоже покажем, вставим. Вот, на таком подъемнике, я думаю, что это подъемник называется. Садишься на лыжах, вот, и тебя поднимают вверх-вниз. Так. Да, но мы ездили 2 раза, а 1 раз, кстати, застряли на 10 минут. Да, в принципе,
Вот. Так что идем дальше, все время по прямой и покажем вам дальше. Надеюсь, там может что-нибудь будет открыто. Мы заходили сюда зимой, и зимой это было очень атмосферно. Там продают сразу такие, получается, специальные поемнички с морковкой, и можно эту морковку тоже сразу давать, кормить. Детям тоже классное развлечение, взрослым тоже супер. Поэтому, говорю, вот зимой и летом, конечно, тут все открыто. А сейчас классно безлюдно, можно пройтись и посмотреть, каково это, когда ничего не работает. И природа. Ну вот, как видите, у нас уже солнце, у нас уже наступило лето. Потихоньку приближаемся к конечной точке на Губалувке, потому что тут все закрыто. Вот, не сезон. Но хотим вам показать еще вот эти вот самые подъемники, где можно подняться. Это такой второй вариант подъема сюда. Если хотите потренироваться, тут можно потренироваться, кататься на лыжах, на скейтборде. Вот такой тоже маленький подъемник. Подъемники работают, спускаются вниз и вверх. Очень интересно подмечено. Вообще, ну, типа, да, тут не сезон. Да, наверное, вы чего-то не купите, не попробуете, но подняться сюда стоит просто ради вот таких вот видов. Просто вот такие вот виды, они просто завораживают. И, наверное, так сказать, с земли, уровнем пониже, вы просто не увидите такой красоты, как вы увидели бы просто здесь. Да, подъем сам легкий, но если вы хотите пешком идти, там, я не помню точно, по-моему, 50 минут вам займет это все, и вы будете подниматься в гору. О, нет, что-то открыто. Вот, что-то есть открытое. Сувенирная лавка. Все-таки какую-то мягкую игрушку, что-то можно купить. Видите, выгодно все-таки открываться вне сезон. Ну, в принципе, тут есть и носочки, если замерзли, и шарфички, и шапочки. Я так понимаю, картошечки нам сегодня наверху не видать. Да, но я думаю, что... О, домик. В таких домиках, кстати, продают очень вкусные сыры. Сыры и вообще такую региональную, именно закопанскую кухню. Ну вот, в принципе, мы уже и подобрались к той самой второй площадке подъема сюда. Второй способ подняться на Губалувку. Вот на таких вот подъемниках. Колея ліньова. Полана Москова. Дуже колейна ліньова. Короче, тут написано, что сколько уровня? 1000 километр. Короче, мы поднялись на километр 120. Дуже колея ліньова. А, не, окей, не важно. Вырежем. Дешевле? 2 стороны 30 злотых, да. Дешевле, но и в то же время и красивее, но есть одно но. Вы можете застрять. Но это не точно. Мы катались сколько? 4 раза? Туда-обратно. Так, примерно 4 раза туда-обратно мы катались. Один раз только застряли, но застряли на 10 минут, и нас ничего не шатало. Вообще прекрасно было. Можно закрыться, вот даже там есть, если видно, такие штучки, которые закрывают вас от ветра, от дождя. Вот, чтобы вы в комфорте вообще ехали даже в дождливую погоду. Вот, так что вообще супер, и можно... У нас всегда была водичка, мы посидели, попили водички, вообще отлично, поехали дальше. Вот, ну, в принципе, наша конечная точка, и идем в обратную сторону вниз, будем спускаться, посмотрим еще вот на такие вот красивые виды, и внизу что-нибудь уже перекусим. А я уже думаю, даже знаю, что картошечку. Вот, потому что все-таки белорусики без картошечки никуда. Вот. А вы любите картошку? Напишите в комментариях. Вот, в общем, мы наконец-то дошли, чтобы перекусить в 100 долларов. Вот, мы взяли сейчас вам скажу, что мы взяли. Потому что мы взяли много. Мы взяли суп помидоровый с клусочками. Плюс я еще взял жур старопольский с колбасой и яйком.
Старопольский, это получается старый. И польский. И до этого еще взяли шашлык с свинины. К нему добавили мы еще салатиков. И добавили еще картошку в фольге с сыром запеченным. Вот. Так что, и 2 горячих чая взяли с медом. В общем, скоро все принесут, покажем. В общем, классно. Пока классно. Вот такое вот меню. $100. Вот так это выглядит. Вот так, вот так. Вот так. В общем, классно. Будем пробовать, потом скажем как. Прошло буквально 2 минуты, как мы пришли, а нам уже принесли чай. Тут я просто заказал себе чай и обычный с лимончиком и добавил к нему меда. Чай с медом. Вот, мед отдельно. По желанию можно замешать. Чай очень вкусный. Очень вкусный? У меня пока горячий. Я уже попробовала чай. И очень... Прошло еще 1 минута, и нам уже принесли суп. Очень быстро несут, а мы еще голодные. Поэтому это у нас вообще огромнейший плюс, что еда очень быстро приносится. Потому что мы вчера тоже заходили в корчму какую-то, одну из этих, которая здесь на улице. И там мы ждали минут, наверное, 20. Хотя людей было немного, а вот здесь очень быстро. Чай, хотела сказать, что чай вкусный. Попробовала. Сейчас буду пробовать суп. И сейчас сходим, я возьму всякие салаты с собой. И вот мы уже пришли к салатикам. Вот такой вот выбор. Я лично обожаю мизерию. Огурцы с чем-то кислым. Это не сметана, но что-то очень похожее. Поэтому я себе наберу. Ты хочешь что-нибудь? Капусту, может? Я бы взял помидоры с супом. Можешь мне взять? Очень хорошо. И лучик помидорчиков и лучка. Тоже, если вы заказываете, например, состав или там любые сырушки, вы можете прийти и выбрать такие, какие вам хочется. Не обязательно брать только одну. Все отлично. Замешиваем. И все, получается чай черный с медом и, естественно, 2 кусочка лимончика. Пожалуйста. Ну вот, в принципе, и по супчику. Были сомнения из-за того, что он был быстро, очень быстро приготовлен. 2 минуты буквально, как мы сели, заказали. Нам уже принесли за минуту, наверное, за 2 быстро хербату. Чай быстро принесли нам суп. Были сомнения, но очень вкусно. Реально быстро и вкусно. Это что-то. Это очень, кстати, приятно удивило. Очень вкусно. Дождались главного блюда. Картошечка и шашлык. Вот, кстати, вот так выглядит эта дополнительная купленная картошечка. Она с сыром, по-моему, и с майонезом, если не ошибаюсь, либо со сметанкой. Надо пробовать. Вот, и главное блюдо наш шашлык. Видите, 3 дополнительных соуса. Кетчуп, муштарда и майонез, по-моему. Если, наверное, майонез. Вот. И дополнительно попросили 2 коллежика, чтобы нам вот эту мега-порцию съесть. Заказывайте 1 на 2, потому что нет смысла покупать 2 порции шашлыка, потому что они реально тут большие. Еще такой небольшой лайфхак, когда вы путешествуете и заходите в разные заведения, а именно, например, в Закопанных, потому что здесь порции именно 2 всегда очень большие. Мы всегда берем 1 порцию на 2. И вот попросили, чтобы нам вынесли тарелки дополнительные, потому что действительно порции очень большие, и если ты, допустим, не съешь, просто обидно, что она будет пропадать. С собой мы тоже брать ничего не хотели, поэтому делаем такой лайфхак, что делим пополам. Если не наедаемся, добираем еще десертами. Но обычно еще такого не было за столько времени, пока мы здесь. Нам обычно хватает вот так вот на 2 вполне. Мы уже вышли только что из заведения. Все было вкусно. Сейчас Юра поделится сначала, как было ему, потом я. В общем, там уже не доснимали, потому что очень много съели. Быстро расплатились. Короче, нам вышло все за все вот это вот, то, что у нас было, 142 злотых. Вот, очень было вкусно, большие порции. На мой взгляд, шашлык немного был суховат, как и лук, в принципе, но съедобный, вкусный, но суховат. На мой взгляд, шашлык, который мы сейчас съели, для меня был невкусный. Я съела всего лишь 1 кусок, но нет, Игорь делает вкуснее. Картошка была восхитительная. Вот картошка,
Это прям вообще любовь. Там, конечно, было очень много Она была соуса. с соусами, она была там очень... Она была очень вкусная. Да. Что еще? Мне не понравилось. А, кстати, этот салат, который был из огурцов и помидоров, это был не такой, как я думала. Это, кстати, был такой обычный наш салат с огурцом и сметаной. Это не польская мицерия или мицерия, но как-то так называется. В общем, тоже не советую. Нет, помидоры. Ну, там помидоры у меня были просто с луком и какими-то... и с маслом. Не маслом, а с оливковым маслом и петрушкой. И укропом. В общем, плюсы заведения какие? То, что Быстро. очень быстро все несут. Достаточно вкусно. То есть я не скажу, что прям шашлык только мне не Шашлык, зашел. Я думаю, что из-за того, что у них он уже готовый был, они его просто подогрели, из-за этого он был суховат. То есть они его не готовят, а он уже есть готовый у них. И просто на месте готовить, потому что шашлык относительно... Ну, мы недолго ждали, минут 10, наверное. Вот, поэтому я думаю, что из-за этого, что они его не готовили, а просто разогревали. Поэтому он был такой. Ну, в общем, наверное, не будем советовать. Шашлык, наверное, не пробуйте, но... Суп Юрим был вкусный, и картошка в фольге просто восхитительная. Шашлык где-то я поставила бы 3 из 10, а мой суп был где-то 5 из 10, Юрину я бы поставила 8 из 10 оценки. Суп 8 точно. Шашлык, 5, наверное, 5, 4. Салат, наверное, будет 3. Ой, 3, вру. Салат, наверное, на 7. Ну, в принципе, ну, Помидоры. помидоры как помидоры. Вот. Сейчас идем уже в отель. В принципе, мы уже сегодня налазились. Да, Ща. пойдем немножко поработаем, помонтируем и, может быть, зайдем в бассейн. Теперь самое долгожданное, то, ради чего мы просто долго, целый день ждали в нашем влоге, наш мешочек. Есть ли там что-нибудь? Проверим. О, что-то там шелестит. Давайте все-таки посмотрим, что у нас тут находится. Нам положили 2 батончика Андеры. Вот такие вот приятные бонусики за то, что не убирают ваш номер. Ну вот и подошел к концу выпуск влога из Закопан. Спасибо всем, кто был с нами до конца этого видео. Этот канал еще только развивается, но мы будем очень с Вероникой благодарны вам, если вы ставите пальчик вверх, колокольчик, подпишитесь на нас, потому что этот канал будет еще развиваться, мы будем больше и больше снимать. Мы хотим больше и больше продвигаться на ютубе, поэтому, пожалуйста, оставляйте комментарии, какие вообще видео вам интересны из Польши. Может, какие-то покупки, может, какое-то путешествие, может, еще что. В общем, оставляйте комментарии, оставайтесь с нами, тут будет еще больше и больше интересного.